Добрый день, меня зовут Терехова Анна. Я библиотекарь отдела организации досуга для детей Донецкой республиканской библиотеки для детей имени Сергея Мироновича Кирова. В рамках смарт-клуба «Защитим планету вместе» мы подготовили серию познавательных видеороликов, направленных на защиту окружающей среды. Сегодня 1 апреля, Международный день птиц. В городской среде самым популярным способом проявить заботу о птицах является кормление хлебом. Часто мы берем на прогулку на набережную булочку хлеба и заботимся таким образом о птицах. Но можно ли кормить птиц хлебом? Ответ на этот вопрос нам даст заведующая отделом экологии Донецкого республиканского эколого-натуралистического центра Маевская Юлия Евгеньевна. Здравствуйте, Юлия Евгеньевна. Расскажите нам, пожалуйста, почему же нельзя кормить птиц хлебом и чем вообще тогда можно их кормить? Здравствуйте. Вообще никаких животных не рекомендуется кормить хлебом, особенно свежим. Дело в том, что свежий хлеб, даже в желудках млекопитающих, он цементируется и вызывает гибель животного. Но что касается хлеба, который мы даем птицам, во-первых, он содержит дрожжи, пускай даже переработанные термически. Он содержит соль, он содержит те добавки, которые птицам никак нежелательно, которыми никак нежелательно питаться птицам. И потом эстетическая сторона дела. Для меня, человека, воспитанного в советское время, дико, например, активно кормить хлеб, раскидывать хлеб по земле. То есть хлеб — это святое. Духовное отношение. Да, это духовное отношение. В принципе, я могу рассказать о том, как в Ленинграде, допустим, если вы начинаете кидать булочки под ноги, то люди старшего поколения, которые пережили блокаду, могли подойти и сделать очень вежливое внушение, от которого мороз по коже шел. То есть никак. Хлеб на земле валяющийся — это преступление, с моей точки зрения. Понятно. Что тогда должно входить в состав рациона птиц? И что может с собой брать на прогулку житель нашего города, чтобы позаботиться о птицах? Сразу надо оговориться, что в весенний, летний и осенний период подкармливать птиц нет никакой необходимости. Начинают для водоплавающих птиц появляются водоросли, насекомые. Для тех птиц, которые питаются насекомыми в парках, тоже насекомых вполне предостаточно, и их не надо подкармливать. Единственное, что может быть, голубей. Всех остальных птиц подкармливать в этот период нет никакой необходимости. Тем более, что, допустим, даже те птицы, которые питаются зерном, в весенний период, когда начинается выкармливание птенцов, те же самые воробьи, они полностью переходят на насекомых. То есть они не кормят зерном свое потомство, они в это время начинают активно ловить насекомых. То есть из зерноядных они превращаются в насекомоядных птиц. Поэтому оберегать птиц необходимо, а самое главное в охране птицы — это отсутствие фактора беспокойства. То есть не трогайте птиц, не лезьте в кусты. Если вы увидели, что птица поет где-то, она отмечает свою территорию, не надо туда лезть и посмотреть на гнездышко, на птенчиков, на яйца. Вы не сделаете это так, как правильно, как может делать специалист, чтобы пронаблюдать за гнездом, чтобы не навредить. Иногда достаточно, есть такие птицы, кстати, они в городе могут гнездиться, зяблики, славки. Они гнездятся в кустарниках, вы услышали, что птичка поет, увидели вроде там гнездышко, пошли посмотрели, птица гнездо оставила, и птенцы погибли. То есть полностью исключить фактор беспокойства. Это самая главная забота о птице.
И если мы говорим, так или иначе говорим о корме, да, то это пшено. Это любая разновидность крупы, а лучше даже цельное зерно. Но это только в зимний период. Сейчас этот вопрос не актуален. Понятно. А что делать обычному человеку, если он заметил птенца, выпавшего из гнезда? Ну, если это парковая зона, то есть если вы уверены, что никакое животное, в смысле кошка, собака, не может повредить, то просто постараться как можно быстрее отойти от него, потому что выпадают в основном слетки. То есть птенчик, который начал уже вести активный образ жизни, но силы в мышцах крыльев нету еще достаточных, и поэтому он как бы покидает гнездо, но он следует за родителями. И родители его никогда не оставляют. Родители оставляют его только в том случае, если их человек отпугивает. Вот тогда они могут действительно оставить. Если же это произошло на асфальте, если есть угроза жизни птенца, то его надо подобрать. Но я могу сказать, что выкормить даже воробья в домашних условиях очень и очень трудно. Подобрать корм правильно, подобрать рацион, кормить правильно каждые 15 минут, с рассвета до заката. Ну, это может только специалист. Поэтому, если такой птенец попадает уже в руки, то его желательно передать специалистам. Есть у нас биологический факультет Донецкого национального университета, есть наш центр. Я лично занималась вопросами. И вот еще такой интересный момент. На прогулке в парке Щербакова нами был замечен такой вид птиц, как фазан. У нас такие птицы довольно необычные водятся. И как вы можете прокомментировать, как они у нас могу прокомментировать. появились? Значит, фазанус колхикус – это латинское название этого вида, это обычный вид фазана. Его когда-то он считался объектом спортивной охоты. Он был к нам, у нас расселен, это не наш вид. Вот. И в результате того, что уже несколько лет в результате боевых действий нет охоты, охота запрещена у нас, они начали активно размножаться. Вот. И сейчас даже, по крайней мере, я как орнитолог заметила одну очень нехорошую тенденцию, поскольку они более экологически, более широкого экологического спектра, они начинают вытеснять серую куропатку. То есть наш коренной вид начинает вытесняться фазаном. Потому что фазан, он практически тем же самым питается, что и куропатка, но он ночует на кустарниках, а куропатка ночует, допустим, зимой в снегу, и очень часто становится, погибает из-за того, что наст образуется, опять же, очень много сейчас размножилось волко-собачьих гибридов. Это большой камень в огород тем людям, которые завели собачку, подержали дома, потом по какой-либо причине, то ли это аллергия, то ли это еще что-то, эта собачка отправляется на улицу. Когда она просто по свалкам ходит, это одно. Когда собака начинает скрещиваться с волком, и появляются волко-собачьи гибриды, которые начинают за чертой города мигрировать, это совсем другое. Ясно. Ну что ж, спасибо вам большое за такой большой и информационно насыщенный ответ. Я думаю, теперь как мы, так и наши посетители будут с большей ответственностью подходить к птицам, к тому, как с ними общаться и как ими любоваться в том числе. Спасибо большое. Спасибо.